Всем привет! Добро пожаловать к огонечку, к нашему огню. На улице, хотя и светит солнышко, но очень ледяной ветер. Мы с утра с ребенком ходили на площадку погулять и очень замерзли. Я пожалела, что я не одела шапку. Вот сейчас пришла и греюсь. Ну и вас приглашаю, соответственно. Видео будет болтологическим, поэтому можете расслабиться, взять чаек, кофеек, любимую вышивку. И сегодня я бы с вами хотела поговорить на очень интересную тему. Это будет не тег, это сразу говорю, я теги не особо люблю. Это будут рассуждения, мои рассуждения. А рассуждения будут на тему фобии, страхи вышивальщицы. Вы готовы? Тогда приступим. Я их структуризировала. И у меня получилось 13 факторов. Чёртова дюжина. 13 факторов, которых боится, мне кажется, не каждый, но есть вышивальщицы, которые встречались с этим. И да, где-то прям кошмар-кошмар, а где-то, не так уж это и страшно. Ну что, поехали? И на первое место я поставила самый глобальный фактор. Это катаклизмы. Да, девочки, катаклизмы – это наводнение, где поплыли мои наборчики, пожар, сгорели мои родные, и землетрясения исчезли окончательно. Да, редкий фактор, но его нельзя не исключать. Я помню, я смотрела видео одного блогера, и у нее такой фактор случился. Их затопило, она была из Европы, и как-то там река вышла из своих берегов, в общем, затопила она у них весь подвальчик. В подвальчике у нее лежали наборчики, все наборы поплыли, там был редкий Dimensions. Девочки, правда, на это смотреть без слез было невозможно. Как она это все отстирывала, вылавливала, что-то она смогла спасти, что-то нет. Это на самом деле для меня, как для вышивальщицы уже со стажем, для меня это была боль. Потому что знаю, сколько это все, сколько трудов вложено в это, в вышитые наборы, сколько финансовых возможностей вложено в те наборы, которые ты приобретаешь, за некоторыми вообще гоняешься, редко их видишь, и когда покупаешь, это такое счастье, и вдруг вот это все разом потерять, это, мне кажется, самая большая фобия у вышивальщицы. Итак, первый фактор, самый глобальный. Второй фактор на второе место. Нет, они даже не по местам, они просто идут по спискам. И второй фактор – это человеческий. На человеческий фактор я поставила такие вещи, как перепутали в магазине заказ. У меня такой фактор был. Реально. Я тогда очень хотела тот набор, который я сейчас отшила, это «Серебряное утро». Заказала я его в паре с «Мелодией утра». И, как вы уже догадались, мне пришла «Мелодия утра», но мне не пришел мой самый долгожданный набор «Серебряное утро». Но пришел солнечный день. Конечно, все это исправили, но я помню, как я испугалась, помню эту растерянность, это состояние такое, скажем, не очень приятное. Также есть такой еще фактор человеческий. Это шла с покупками и забыла, например, на скамейке, в такси у друзей. Это тоже очень страшно. Холодный пот прошибет, когда ты купил кучу наборчиков, например, шел с почты, сел на скамеечку, расслабился и
и забыл. И не факт, что когда ты вернешься, там это все будет на месте, да? Почувствовали на себе это все? Напишите мне, кто какие факторы испытал на себе из того видео, что я перечислю. Дальше. В человеческий фактор я еще включила такой случай, как случайно выкинула. Вот, мне, конечно, такого не было, но я знаю, что у моей одной вышивальной подруги такое было. Она разбиралась в своих вещах и не заметила, как один милхильчик случайненько завалился в те вещи, которые она собралась выкидывать. И она его выкинула. Да, девочки, она пришла к такому выводу, что она его выкинула. Вы почувствовали весь ужас, осознание, когда она поняла, что она его выкинула? Да, я почувствовала, мне тоже было страшно. Итак, второй фактор мы закончили. Это человеческий. Третий фактор. Это фактор в разделе Кодекса юрисдикции. Это украли, обманули, например, прислали подделку. Ну, украли, это понятное дело, залезли воры. Воры были те еще вышивальщицы. Они нашли раритетные Димы, украли. У меня даже один раз был такой сон, я помню, проснулся вся в поту, что я прихожу с работы, а у меня побывали воры. Вы знаете, девочки, не взяли ничего, вот вообще ничего, кроме моих раритетных наборов. И я помню, с каким ужасом я проснулась, посмотрела. Нет, на месте, все родненькие, все мои родимые, все на месте. И это было счастье, так все выдохнули с облегчением. Да. Обманули, ну это понятно. Ну, вообще могут даже не прислать в этом случае. То есть, если при покупке на Авито или еще в каких-то расхомячках бывает, и очень часто бывает, попадаются мошенники. Поэтому вот такой страх он есть. Да? Ну, а мы переходим к четвертому фактору. Да, девочки, вы слышите звук бумажки, я их выписала, чтобы не забыть. Ковид. Он такой. В общем, случайный фактор. Случайный фактор – это потеряла иголку. Согласитесь, наверное, нет ни одной вышивальщицы, которой бы этот фактор не затронул. Также в случайный фактор я поставила такой подпункт, как поставила пятно. Такое тоже бывало в моей жизни. То есть ты вышиваешь, налила чаек, кофеек, конфеточку сладенькую достала. И так незаметно как-то бац, и пятнышко появилось на твоей белоснежной красивой вышивке. Вот. Это самое, ну, хорошо, если ты сразу заметила, пошла и постирала, а если ты это сразу не заметила, соответственно, что? Соответственно, это пятно осталось, въелось, и потом мы начинаем писать по чатам «Help me», помогите, как это вывести, как это убрать. Мы переходим к пятому фактору, и на пятом месте, но они тут все одинаковые, все места. Я поставила фактор любви. Да, так вот обозвала его, фактор любви. Это продала и пожалела. Вот на самом деле, ну согласитесь, у девочек, у кого много наборов, все в какой-то момент понимают, что все не вышить. Есть это такая вещь, как расхомячка, как Авито, и ты идешь, продаешь на тот момент нелюбимый набор, а спустя какое-то время ты понимаешь, что ну какая же я была дура, продала такой набор. И здесь, в этом факторе, срабатывает сразу, боже,
начинается судорожное искание этого набора, и хорошо, если его не сняли с производства. А вот если его сняли с производства, тогда можно долго себя корить. У меня был такой момент. Мне, слава богу, не сняли его с производства, но был такой момент, и у меня есть венок, был на тот момент венок от Марии Искусницы, венок чертополоха. Когда я его покупала, я им горела. Я хотела, но купила, положила в свою норку, он у меня благополучно там лежал. А в какой-то момент я подумала, да ну не нужен он мне, надо его продать и что-нибудь более значимое купить. И я пошла, я его продала, а спустя, наверное, месяца 3 я услышала о том, что Мария Искусница меняет нитки, Мария Искусница там что-то замыслила, что-то как-то вообще плохо. Я полезла по сайтам смотреть на этот венок, и я понимаю, что я его... он, во-первых, поднялся в цене в 2 раза, то есть я там продала его за одну цену, он стал стоить в 2 раза дороже, а во-вторых, там уже и нитки-то поменялись, там уже стали писать, что нитки другие, там все. И я понимаю, ну как так-то, Даша, ну как так-то, ну вообще недальновидно ты поступила. У тебя же коллекция венков есть? Есть. Почему ты чертополох-то выкинула? Это же чертополох, это же охрана дома от всяких бесов, от всяких плохих людей. Как ты могла чертополох-то выкинуть? Ну, что, побежала, покупала, искала скидки. Вот. Надеюсь, может быть, только у меня такое было, но я так думаю, что не только у меня, у многих. Следующий фактор – это фактор хранения. Вот этот фактор – это боязнь, мне кажется, всех вышивальщиц, что тех, у кого много наборов, что тех, у кого мало наборов. Это моль, плесень, солнце. Солнце это выцвело на канва, или если ты разлиновала что-то, у тебя на солнышке это все выцвело. Ну, моль не надо говорить, да, моль ест все. Если она заведется, все так подумали, да? Есть ли в ваших коробочках с наборами средства от моли? Да, девочки, да. При прослушивании моей болталки у вас может возникнуть новая фобия. Та, о которой вы не думали. Ну, плесень. Многие, наверное, слышали, что наборы на eBay частенько приходят с плесенью, это значит неправильное хранение у них было. И вот если, не дай бог, с нашими наборами такое случится, это караул, да? Представляете, раритетный дим и с плесенью. И дай боже, если там нитки еще молью не сожрала, это вообще будет атас. Ладно, а мы переходим к следующему нашему фактору страха. И это фактор багеток. Да, багетки, наше все, там, где могут нашу вышивку как украсить, улучшить, так и испортить. У меня была такая история, что багетчик испортил мою вышивку. Ну, как бы никто этого не видел, это видела только я. Это мой перфекционист во мне внутри жил. Ну, как, во-первых, это было оформление в нашем городе. Во-первых, мне оставили мало воздуха на этой работе. Во-вторых, мне так кажется, там на клей было все приклеено. И с тех пор я как-то багетку эту обхожу стороной. Пожалел он. Потому что разговаривали об одном размере, по факту я получила другой. Когда я там стала скрывать, там же все было обрезано. И для меня это было такое разочарование, такой ужас, такой страх. И с тех пор вот этот страх, он внутри сидит, что вот отдам я в багетку свою любименькую работу, а мне там ее просто-напросто запорят и испортят. Да, это относится не ко всем, это ни в коем случае, ни в чей огород камень не идет. Есть море прекрасных багеток, где все замечательно оформляют, но
К сожалению, вот у меня был такой случай. Поэтому сапожки я шью сама, оформляю я их сама. Все сама. Вышиваю сама, оформляю сама. Ну и рулончик пополняю. Вот. Следующий фактор – это фактор эффект разбора иностранного набора. Сказал скороговоркой. Представляете? Эффект разбора иностранного набора. Эффект Буциллы и эффект Дима. Это на самом деле страшно подойти к набору, и можно там что-то напутать, какие-то нитки перепутать. Конечно, кто уже ас в этом, там вообще без проблем. Но. Еще один фактор – это фактор ленючести. Такой страх испытывает каждая вышивальщица, которая завершила свою вышивку, счастливая, направляется в ванную комнату для того, чтобы простернуть свою замечательную, любименькую вышивку. И здесь у каждой в душе внутри живет вот этот маленький зверек, который внутри сжимается и говорит: ай-яй-яй, дай Боже, не полиняет. Следующий фактор – это эффект перфекциониста. Да, девочки, эффект перфекциониста – это, например, если ткань не входит, канва, ткань не входит полностью в пяльца. Из-за этого как-то это все стопорится, не хочется это вышивать. А еще есть девочки, которые, нет законченности от полукреста. Либо ты боишься вышивать лентами, либо заменяешь фрузелки бисером, потому что, не получаются эти фрузелки. Либо какой-то там фельдеперзовый креник идет. И у меня было такое, я вышивала ангела в своем сапожке, божественный ангел, и там руки просто в кровь, и в какой-то момент мне даже к этому ангелу подходить не хотелось. До такой степени у меня была даже как физическая боль от этого. Вот, ладно, не будем о плохом, будем о хорошем. Вернее, продолжим наши страхи. И следующий страх, фактор, это уже 11-й. Это независящий фактор. Здесь я могу назвать и перечислить такие вещи, как оставил схемку, подбежала собачка и погрызла ее. Либо оставил, не знаю, ту же схемку нитки, кошка сгрызла, дети изрисовали. Вот все, что относится вот к этому. Это независимый от нас фактор. Но такой страх есть, что да, надо куда-то убирать, надо куда-то это прятать, иначе да-да-да, случится самое страшное. 12-й фактор, мы уже подходим, практически подошли к концу, к завершению. Это электронный фактор. Это фактор саги. У меня нет саги. Я шью исключительно по схеме, поэтому мне больше актуален независящий фактор. Но фактор саги – это, соответственно, вдруг что-то полетит. Да? Раз, и сага не открылась. Или полетела в шеф, все пропало, как там Папанов говорил в известном фильме. Это тоже страх, который сидит, наверное, в каждой вышивальщице, которая вышивает по саге. Нет, мне кажется, таких, кто на 100% уверен, что у них все слаженно будет работать. Даже некоторые девочки записывают видео, что да, реально прям напугались, но, слава богу, у них там все это восстановилось, и я за них очень рада, что такое случилось. И самый последний. Мы подошли к 13-му фактору в нашем чате. Это осознанный фактор. Фактор
страха осознания своих запасов. Вот он самый такой страшный. На самом деле страшно подумать. Страшно, девочки, подумать о том, сколько же у меня этих запасов. А всех страшнее, наверное, осознание того, что скоро это поймет семья и узнает, сколько же все-таки у тебя этих запасов. Нет, они могут догадываться, но не в полной мере. И вот эти два осознания, мне кажется, у многих вышивальщиц, у кого большие запасы. Я не говорю о том, что это в каком-то негативном ключе, что ой, муж не дает, или дети против, или еще что-то. Но на самом деле осознать это реально, на это надо мужество, на это надо какую-то силу воли. Кто-то на сознание страшно подумать, сколько я поначинала, кто-то на сознание страшно подумать, сколько я накупила. Это все решаемо, это очень просто. Либо забиванием на эту проблему, либо просто кто-то идет на расхомячку и продает это все. Вот. Ну вот, я вам наговорила много-много интересного. Думаю, вам это видео зашло, и вы погрелись у моего огонька. Так время от времени буду включать такие интересные болталки. Ну а сейчас я с вами прощаюсь. До новых встреч. Спасибо за ваши лайки, спасибо за ваши комментарии. И пока-пока.